Всем привет, вот выбрались с пацанами на рыбалке, вот закинули донки, я закинул закидушку, что поймал, покажу. Вот поймал такую вот небольшую касатку на закидушку. Вот поймал такого вот среднего карасика на донку. Вот поймал еще одну касатку на донку. Вот еще одну касатку поймал на донку. Вот поймал еще одну такую небольшую касатку на донку. Вот поймал такую вот маленькую касатку на донку. Вот друг поймал такую вот неплохую касатку на донку. Вот поймал такую вот еще одну касатку на донку. Вот поймал такую вот небольшую конь-губаря на донку. Вот поймал такую вот крупненькую касаточку на донку. Вот поймал сразу две касатки на два крючка на донке. Вот поймал такого вот губарика на закидушку. Вот поймал такую вот маленькую касатку на донку. Вот улов за весь день моей рыбалки. Подписывайтесь на YouTube. Всем пока.